Дорогие братья и сестры, мы с вами здесь стоим, молимся, как умеем, как умеем. А кто-то, как умеет, совершил свой крестный ход и пришел уже сейчас в Лавру, в Почаевскую, в Святую Мы восхищаемся подвигом этих людей. Претерпеть им пришлось и солнце палящее, претерпеть им пришлось и дождь претерпеть пришлось какие-то поздние дьявольские в виде некоторых людей, которые препятствовали этому крестному ходу. Но все-таки крестоходцы пришли к цели. Они пришли пока к Божьей Матери, в Почаевскую лаву. А наша цель и наше путешествие, конечно же, по Христу, Его Царство Небесное. Дай Бог, чтобы Господь укреплял каждого человека, который шел в этом крестном ходе. Мы топтались здесь на месте, к сожалению. Вот. Мы благодарны вам за то, что вы шли, за то, что вы молились, за то, что вы исповедуете веру во Христа, за то, что вы даете пример для подражания. Благоденственное, и мирное житие, здравие и спасение, и во всем благое поспешение. Изобилие плодов земных. Подач Господи рабом твоим престоходцам нашим, и сохрани я на многое лето дуни. Многое лето, многое лето, многое лето. Господи, все.